Presiden Rusia Vladimir Putin menegaskan Moskwa tidak melihat adanya bukti tentang upaya Iran untuk membuat bom nuklir. Pernyataan ini saudara kontras dengan dalih Presiden Amerika Serikat Donald Trump bahwa perang gabungan Amerika dan Israel untuk menggagalkan upaya Teheran memperoleh senjata nuklir. Putin menyoroti kerjasama Rusia di masa lalu pada tahun 2015 dan menekankan bahwa proyek-proyek yang sedang berlangsung termasuk pembangkit nuklir Bushehr di Iran tetap fokus pada tujuan energi damai. Слышали неоднократное заявление по этому поводу, да и МАГАТЭ ни разу не сказала, что есть доказательства стремления Ирана к ядерному оружию. Все другие участники этого процесса, на мой взгляд, тоже могли бы быть заинтересованы. Мне кажется, что это могло бы их устроить. Почему? Ну, во-первых, все бы увидели, что это такое, сколько и где находится. Второе, это все было бы поставлено под контроль МАГАТЭ.